Слушайте, ребята. Ух ты, смотри, как навалил снег. Это реально страшилка. Ух ты, как все навалил снег. Автоматически двери открыты. Так, как можно закрыть? Ой. Открыть. Она будет бесконечно эти толкать. Закрыть надо, чтобы она открылась мне когда получается. Это нравится. Сейчас, может быть, сработает. Получается, закрыли. Он будет с ним настаивать скоро. Вот это страшилка. Больше не шумит. Просто проверяем, в 14. Ух ты, смотри, ребят. Блин, все завалило. Придется это закрыть. Не открыть, мне закрыть. Ну, красоты. Дело красоты. Дело в 14 этажке. Ух ты, все навалило снег. Настоящее 14 этажки. Вот это даешь. Вот сраня. Вот настоящее говно. Правда, что ли, сильный ветер? Смыло. Блин, так же. Закрыть этой. Прикрыть надо только. Не хожу. Какой хрен. Может, открывался. И снег наваливает. Ну, говорит, блин. Страшилка реально, что ли? О, ну. Что такое? Снимаю полное видео. Чем посильнее это. Блин, закрыт, к сожалению, снег снимает. Ну, хорошо. И большой стульчик. Краш-тест. Повторите со всеми. О, это настоящий единый. Какая большая. Блин, все навалило. 14 этажки все навалило. Ну, такое вот закрыть хрен знает. Ой, доской что ли? Доской закрыть. Кому нет, никак не открыть. Наваливал снег. Поэтому большой ролик, к сожалению, будет про страшилки 14 этажки. Вот это даешь. О, смотри, ребята. Все, текает стена. Походу, рука. Идеально. Чистота. Что такое, ребята, было? Прямо сейчас смог. Конечно, уже память закончится. Ну, смотри, в таком состоянии будет ремонт. О, смотри, как навалило вот чуть-чуть снега из-за сильного ветра. О, коробка. Хранит.
Сложно его закрыть, взяться. О, опять энергетик. Издеваетесь, что ли? Может, энергетик это больше энергетик. Дофига энергетиков пить. О, что там такое? О, цветочки что-то. Давай поработаем. О, нормально сойдет только. О, сигареты. Нет, сигареты, говорите, пожалуйста. Идите вашим здоровьем. Вот наш энергетик. Тоже попрощается. Это самое прочное в мире. Как идеально. Прощай, сигаретки. Сигаретки, прощай. Блин. Как это теперь открыла? Идеальная дверь будет все. Снимает двери, к сожалению. Не дверь. Парень случайно залил. О, ребята, как это? Давай, день. Офигеть. Страшно. Это будет. Я курил. Курилки будут. Раз, два, три. Всем пока. Ого. Нового не будет. Что это? Отлично.